Я это видео сниму для русских, которые комментарии опять пишут. А вот украинцы там гибнут, украинцы там гибнут. Украинцы за свою землю гибнут. А за что гибнут граждане России? Непонятно. Вот ты, русский, пишешь комментарии. Ты воюешь? Зачем ты пишешь комментарии мне? Ты хочешь что-то для своей России сделал, что ты мне пишешь комментарии? Ведь я, например, был на медали в 2004 году, там стоял, да? Но я, я уже много раз рассказывал, у меня на видео есть, на, на канале есть много. Зачем ты мне пишешь комментарии, манипулируешь и поддерживаешь свою пропаганду российскую, путинскую, вернее. Так ты против России, потому что Путину насрать на тебя, на твою Россию и все дела. И вы там пачками гибнете значит, в чужой стране. Зачем ты пишешь комментарии? Украинцы гибнут за свою землю. Так вот те плены, которые берут, они потом рассказывают, с чем мы туда шли, а мы не знали, что так и так. так если ты пишешь комментарий, значит, ты еще не воевал. А вот если ты не воевал, то ты не имеешь права писать комментарии никому, понял? Ты пообщайся с военными, которые воевали на, на стороне твоей страны, так называют, на стороне твоей страны, вернее, против чужой страны, против Украины. И потом будешь писать комментарии по-другому. Вместо того, чтобы выйти на площадь, чтобы путь свой военно-преступника убрать, который ведет свою страну в жопу и который воюет против его страны. Ты пишешь этому том граждан той страны, против которой воюет. А зачем же уже немцы в свое время писали бы за Гитлера. Вот ты пишешь за Гитлера своего, за Путина. Зачем ты пишешь эти комментарии? В смысле? Понятно, что в России больше, чем Украина, да. Понятно, что у вас больше. ВР, да. Ну, Но... и что вы добили за это годы по сравнению с Украиной? То, что вы тут воюете. А то писаешь, что украинцы гибнут. Украинцы гибнут за свою землю. А за что ваши гибнут? Опять мне на вопрос. За что ваши гибнут? За Россию? Нет, это не за Россию. За Россию это если на твою страну напали. На твою страну кто-то напал, на твою страну на Россию никто не напал. Напали, Россия напала на Украину. Поэтому украинцы гибнут за свою страну. А твои гибнут в... И вторая армия уже не и вторая армия и мира. Украинцы уже попустили, да, и, пенс... и, не только, и экономические и так далее, да, и военным, и экономическим, и по оружию и так далее Украина попустила вашу Россию. Так зачем ты комментарии пишешь? Так ты таким образом показываешь, что твоя Россия не общая. Зачем ты комментарии пишешь? Если ты за свою Россию, ты должен выйти против Путина. Тогда ты покажешь, что ты за Россию. А если ты поддержишь Путина, значит ты против России. Потому что Путину настраивает на твою Россию. Как же вы не можете понять? Зачем ты эти комментарии пишешь, а Вот по кростам. шо по кроссам? Сколько лет по могут уже взять? Сколько Донбасса уже не могут взять? Зачем ты позоришься? Зачем ты позоришь себя и свою страну? Ха. А то украинцы... Да, украинцы гимнан, потому что украинцы за свою землю. Я не буду рассказывать, что из моих там погиб, ну, Потому что начинается опять манипуляция со стороны России. А Россия тупо всегда манипулирует, поэтому то, что ты пишешь, это манипуляция, и это показывает, что ты идиот. Нет, короче, против своей России. Если бы был бы за свою Россию, то ты бы не писал бы комментарии, вышел бы против войны этой, чтобы твои не гибли и не воевали чужие страны. Зачем он украинцы. это, украинцы? Это показывает, что россияне так ничего не сразу и им и манипулируют и все справа. алекс просто вот и так пропагандует Написали, от під Покровском, там ваші українські гинуть. Так да, гинуть. А мирні люди не гинуть, коли Путін просто бомбить по мирним людям. Угу. Просто ракетами, скільки вже людей мирних загинуло. Якщо не цей, то будуть більше. А коли просто в бучу зайшли, скільки там людей просто мирних просто взяли і зайшли, а скільки там горить під час радянської стопу, якщо зараз здатися, то вони просто загрі на всіх Це маніпуляції росіян. Що там українці гинуть, таке ж зараз ще більше українців загинуть. Вони ж хочуть, щоб українців не було, України не було. Це такі гнів маніпуляції, ще катець. Так вони проти своєї Росії. Тому що вони були б за Росією, вони б вже давно вийшли б на Майдан, як ми вийшли, да, за свою Україну, за демократію. А вони Путіну їм Путін сказав, треба гинути там, в чужій країні. Вони їдуть туди гинути в своїй чужій країні. Тобто вони проти себе, проти своєї Росії. Тому українці тримаємося, допоможемо ЗСУ. Будет важко, да. А да, они уже не завыкуют і войну. И поэтому они не другутся. А в войне, всех.